ворваться в столицу России. Нашли, почему-то стали избивать женщину. Почему, ребят? Голос был. Сопротивляясь, естественно, защищая жену и ребенка, да и я бы это сделал. По предварительной версии следствия, несмотря на то, что молодой человек был сильно ранен, он смог выхватить нож и уже сам накинулся на злоумышленников. От полученных ударов оба нападавших скончались на месте. Остальные грабители, услышав шум, сбежали.